О, смотри, эти штуки такие крутые, сними ее. Туда заходят, что ли? Зачем? Это ж телефон, сам-то как думаешь, зачем? Извините. За что? Мобильники не всегда были баклан. Эй, что это? Странный самолет. Что-то не похоже на самолет. Нет, не надо, дальше снимай. Глядишь, наберет пару просмотров. Осторожно! Берегись! Стойте! Остановите автобус! Эй, вот дерьмо! Чувак, ты там как? Вот дерьмо, ты посмотри! Да выруби ее, хорош снимать! Черт! Ты это видел? Ты это видел? Черт! Господи! О, господи, братан! Давай! Сюда! Сюда! Блин, смотри, чувак! Выключи нахрен камеру! Хорош снимать! Боже мой! Туда нельзя! Уйди! Пусти! Стойте! Уйди! Берегись! Осторожно! Убегай! Беги! Нет, так! О, черт! Ты в порядке? Ну же, друг, вставай! Вставай! Вот дерьмо! Столкновение спутников. Это официальная версия. А реальная, сэр? Для ядерного оружия слишком слабо. Это ядерное. Просто ракетный щит разрушил боеголовку, но не смог повредить систему доставки. Про? Я думал, это было шуткой. Это называется дезинформацией, Козак. Пусть об этом болит голова у политиков. А вы отправитесь на место пуска. Дайте угадаю. Русские утверждают, что они ни при чем. Что? Вовремя. Умно. Первые данные по запуску пришли из Москвы. Там удивлены не меньше нашего. Похоже, ракету выпустили террористы. Может, вроде тех, на которых вы недавно охотились. Сейчас Лондон истекает кровью. И у нас есть неоконченные дела. Мы на грани катастрофы. Ракета не запущена правительством России, но прилетела оттуда. Вороний камень запустил ракету или нет, мы считаем, что они стоят за международной оппозицией, призывающей заменить Володина. Давление нарастает, и это совсем не к добру. Мы не в том положении, чтобы влиять на российскую политику. Надо отправиться туда, где можем принести пользу. Судя по траектории, место запуска в Дагестане, к востоку от грузинской границы. На расследование был отправлен отряд грузинского спецназа, но рядом с районом пуска он исчез и на связь не выходит. Мы согласились помочь вернуть отряд. Если повезет, найдем и ответы.
Охотник на позиции, готов к работе. Поблизости действует несколько поисковых отрядов. Понял. В грузинском отряде есть выжившие бойцы, но нам еще не удалось установить связь. Будем работать с нашей стороны. Вас понял. Направляемся туда, где пропала группа. Держите нас в курсе. Принято. Отбой. Если будете вступать в бой, делайте это тихо. Шум не нужен. 30-ник идет. И еще трое. На 12. Малая цель. Смотри на 9. Приготовьтесь. У него гранатомет. Слева. Стоит на крыше. Осторожно, тут пулеметная точка. На вышке. Огонь! Смена позиции. Невозможно. Они тебя заметят. Готов. Я в пути. Осторожно, тебя заметят. Цель устранена. Это прекратилось быстрее. Раньше скучно было, теперь готов скучать от осенения. Снял его. Враг убит. Меня это начинает доставать. Я-то думал, все пройдет намного легче. Огонь, огонь! Выхожу. Смотрят сюда. Осторожно.
Сделал. Я в пути. Осторожно, тебя заметят. Готов. Все, готов. Двигаюсь. Враг убит. Стоять! Кто там? Так, со мной. Камуфляж включен. Отдохните, проверьте снаряжение. Есть контакт с грузинским отрядом. Ждите, мы подключим вас. Понял. Это сержант Асадзе из отряда Замтари. Сержант Асадзе, я командир призраков. Мы идем. Призраки? Так точно. Мой старший брат служил с вашим отрядом много лет назад. Он вас всегда очень ценил. Постараемся оправдать. Что с вашим отрядом? Остался только я, и русский уже близко. Мы видим, где вы. Уже в пути. Увидимся. Выдвигаемся. Здесь у нас какие-то помехи. Мастер, в чем дело? Не знаю, может быть ландшафт такой. Проясним. Понял. Направляемся к грузу. Конец связи. Сержант, доложите. Противник! Я отступаю! Меня преследуют враги! Мы в пути. Надо их отвлечь. Атаковать цели. Тебя могут заметить. Вижу твоих стрелков. Сержант, что происходит? Сзади! Южный край двора! Второй этаж! Они вламываются сюда! Держитесь, мы рядом. Вижу двоих. Слева. Там, на лестнице. Меня готовится. Тут малая цель. Прямо впереди. Снял его. Там бой. Тебя же заметят. Внимание, еще трое. На 3 часа. Сделал. Запускаю дрон. Две цели есть.
Я готов. Четвертая цель. Один стрелок. Впереди. Есть камуфляж. Жду. Иду. Готов к атаке. Я готов. Готов. Готов к атаке. Потерял. Все, готов. Последний, теперь чисто. Перезаряжу. Как слышите? Сержант! Асадзе, как слышите? Мастер, мы потеряли контакт с ВИПом. Впереди! Бери его! Понял. Враг готов! Я в укрытии! Пусть полежат на земле! Иду в укрытие! Враг убит! Смотри в здании! Стрелок противника! Подавляю точку! Мы одерживаем победу! Впереди! Он со щитом! Готово! Щит, осторожно! Где он? Враг на 6! Бегут к укрытию! Пошел! Враги на 12! Вспышка! Им не уйти! Цель поражена! На 12! Цель мертва! Смотри справа! Цель поражена! Пусть знают, кто тут главный! Пусть полежат на земле! -1. Контакт на 12. Иду. Враг убит. Перезаряжу. Есть. Готов. Окружаем их! Сектор зачищен. Включил. Мастер, охотник подтверждает, цели здесь нет. Тут что-то не так. Вот почему я не верю электронике. Вот так. Господа, нет. Вот и они! Враги, на 12! Осторожно, они идут! Цель уничтожена! Враг убит! Подавляю! Иду! Охотник, я мастер. Мы видим ВИПа. Его ведут в церковь. Мы вас наведем. Вас понял, мастер. Становись, мы проходим. Надеюсь, мы сюда пришли не за трупом хорошего парня. Живой или мертвый, он вернется домой. Мой тоже. И мой. Козак, можешь что-нибудь исправить?
Вряд ли поможет. Тут что-то с местностью. Противник на 9. Эй, смотрите, грузины. Похоже. Вряд ли мы сможем их вытащить. Сделай GP-отметку, а мы передадим координаты его братьям. Камуфляж включен. Бой! Сзади! Выдвигаюсь! О, еще один. Смотри на 9. Все готово, чисто. Мастер, поможете? Мы зациклили шифрование. Данные должны быть целы, но вмешательство заметно. Вы видите? Они установили периметр вокруг церкви. Я думаю, они собираются допросить ВИПа, а потом избавиться от него. Когда прибудете? Пока он жив. Понял. Выдвигаемся. Впереди противник. Максимум отряд. Цель устранена. У противника грузовик. Враг слева. Смотрят сюда. Действует мне на нервы. Вижу противника. У него дробовик. Враг слева. Рядом, смотри. Была бы у Виктора морда, я бы ее насвистел. 2 цели. Жду сигнала. Начинай. Все, готов. Они нашли мертвого бойца. Враг на цель! Готов! Осторожно! Чисто, можно идти. Включил. Плюс трое. На 12. Плюс двое. Где они? 9 часов. Я вынужден работать с неисправным оборудованием. Заметил новую цель. Перед нами. Хватит. Враг убит. Они нас слышали! Гони их! Иду в бой! Они идут! Контакт! Впереди! Меняю позицию! Враг мертв! Я их прижал! Враги на 9! Стрелок! Ты ранен! Бегся! Попал! Прикончим их! На 3! Перезарядка! Враги слева! Слева! Минус 1! Хватит! Враги на 3! Оглянитесь! Охотник, надо попробовать перезагрузить всю систему. Вам видно, где находится пакет? Так точно, мастер. Во время перезагрузки связи не будет. Удачи. Конец связи. Вижу еще 4. На 3 часа. Готовьтесь. У нас будет только одна попытка. Разбирайте цели и защищайте осаду. Вперед! Вперед!
Лейтенант Асадзе. Наконец-то. Вовремя. Мастер, груз у охотника. Мы его выносим. Понял. Грузины направляют к вам вертушку. Какого... Натана, ложись! Черт, мы прямо под огнем! По укрытиям пробиваемся! На 12! Меня прижали! Я иду! Готов! Контакт впереди! Осторожно, уходи! Враг убит! Так, держать! Дожмем их! Они прижаты огнем! Я иду! Здесь спецназ! Они идут! Цель поражена! -1! Впереди! Наступаем им на пятки! На 12! Готов! Перед нами! Враг готов! Хорошо! Перед нами! Иду! Справа! Смотри в окне! Цель уничтожена! Этот готов! Контакт впереди! Там стрелок! На 12! Справа противник! Световая! Осторожно, тебя заметят. Вертолет на подходе. Едет к точке. Снайперы на крыше! Осторожно, крыша! В укрытие! 5000! Перекатывай вперед! Попал! Враги! 9 часов! Пулеметчик! Цель поражена! Смотри, слева! Смена позиции. Снял его. Услышали нас! Идут к укрытию! Враги, на 12! Подавляю точку! -1! Смотри влево! Стрелок! У них подкрепление! Мы почти победили! Пулеметчик! Вон там! Осторожно, спин! Я иду! Смотри! Враг у контейнера! Есть! Снаряжение-то знакомое! Вот сюда! Пошли! Впереди! Там пулемет! Прикончим всех! Впереди! Ты их видишь? Пулемет! Выдвигай! Три часа! А вот и гости! Бегут к укрытию! Берегись сзади! Цель уничтожена! Я... Цель мертва! Мы их давим! Прокачать газами! Завалил! Справа! Идем! Пошли, пошли! Противник нет! Все, призраки, готово! Мне кажется, или у них оптический камуфляж?
Снаряжение у них куда современнее, чем у других. Спецназ? Не просто спецназ, что-то повыше. Кто-то вроде нас? Надеюсь, что нет. Вот, сюда. Меняю позицию. Включаю камуфляж. Ну вот, опять. Смотреть в оба. Выживем без электроники, как раньше. Охотник на точке. Где наш транспорт? Грузины послали вам вертушку, оставайтесь там. Понял, давайте скорее. За сержантом, пошли. Вот это не к добру. Надеюсь, пилот увидит нас в тумане. Думаю, увидит. Ракеты. Охотник, к вам идут поисковые отряды, сразу несколько. РПГ, осторожно! Черт! Держимся ближе к осадке. Огонь! На балконе! На балконе! У него РПГ! Готов! Они бегут к укрытию! Подкрепление противника! Перезаряжу! Подавляю! Противник на 9! Снял его! Вы молодцы! Впереди! Цель уничтожена! Есть! Смотри слева! Враг в здании! Цель поражена! Они в здании! Цель уничтожена! Меняю позицию! Охотники, Акитан. Направляюсь в зоне эвакуации. Там очень опасно. Долго ждать не смогу. Вас понял. Надеюсь, мы больше не увидим этих чертовых невидимок. Но если они невидимы... Да, я знаю, что сказал. Заткнись. Включил. Осторожно, тут спецназ! Держать периметр, не дать прорваться! Защищайте его! Осторожно, спецназ! Где? Осторожно, тут спецназ! Держать периметр, не дать прорваться! Они идут! Бей спецназовца! Правый фланг держите, они туда идут! Уничтожить! Цель поражена! Понял! Контакт впереди! Они бригада огня! Прячься, ты ранен! Впереди!
Иду! Враг на 3 часа! Готов! Закончим дело! Перезаряжу! Контакт впереди! Укрытие! Смотри справа! Снял его! Впереди! Иду к укрытию! Цель уничтожена! Иду, прикройте! Теперь мы им устроим! Скорее, давай в укрытие! На 12! Да! Враг убит! Они прижаты огнем! Попал! Враги на 12! Готов! Все, мы лидируем! Я их прижал! Цель поражена! Прикройте, иду! Готов! Мы почти победили! Цель уничтожена! Минус 1! Мы их разбили! Добиваем! Заходим справа! Я понял! Готово! Они бегут к укрытию! Цель поражена! Враг мертв! Спецназ! Где он? На 3 часа! Прикончите их! Снял его! Есть! Иду, прикройте! Это готов! Понял! Цель поражена! Наступаем им на пятки! Я их прижму! Цель четко впереди! Враг убит! Все понял! На 12! Есть! Я иду! Давай, давай! Попал! Враги, 9 часов! Снял его! Перезаряжу! Они выходят! Все по контролю! Попал! Ты под огнем! Укрытие! Контакт впереди! Я укрытие! Минус 1! Отлично, только не задавайте!